Марина, приветствую, ваш готов на 100%. Сейчас будет испытание оборудования. И, в принципе, все. Звук есть, все есть, короче. Вот. Линия огня метр, корпус чуть больше 1,20 м. По краям сантиметровый бортик везде сделан. Вот здесь. Вот такой он огромный. Вы говорите, это самое, он огромный просто вообще. Вот такой пультик управления у вас. В пакетике так сейчас сфокусируется. Вот эта кнопочка on-off, это отключает полностью. Полностью он выключается. Потом, когда я нажимаю опять, он запоминает все режимы, все 3 режима. У вас 3 режима. Звук, подсветка и парогенератор. Вот. Вот как-то так. Ну, это так, предварительно вам. Сейчас будет тестовый режим, а потом я вам еще видеоинструкцию